Спонсор астрологического прогноза – химчистка Астрея. Уважаемые жители города Артема, пришла пора переодеться в весеннюю одежду, а зимние вещи убрать на хранение. Химчистка Астрея с удовольствием поможет вам в этом. После чистки ваши любимые пальто, куртки, шубки, пуховики будут выглядеть по-новому. Также принимаем в чистку ковры, подушки, одеяла, чехлы всех видов. Пенсионерам на чистку личных вещей предоставляется скидка 10%. Химчистка Астрея находится по адресу: город Артем, улица Ханкайская, 2. Приемный пункт — улица Кирова, 28. Телефон 3-61-70 и 8-924-251-2004. Астрологический прогноз на 24 марта 2024 года. Это воскресенье. Луна находится в знаке Дева и действуют рекомендации 14 и 15 лунных дней. День хорош для заключения союзов, для примирения, искупления. Хорошо начинать достойные дела, результатом которых вы будете гордиться. Благоприятно начинать строительство, ремонт, сажать деревья, лечиться. Благоприятно впервые надевать новую одежду. Знаки огня. Овен, Лев, Стрелец. День хорош для решения финансовых и материальных вопросов. Возможны удачные покупки в дом. Благоприятно наводить порядок и оздоравливать организм. Ожидайте благоприятных новостей и знакомств. Хорошо в этот день делать подарки близким. Знаки Земли. Телец, Дева, Козерог. День хорош для решения личных вопросов и для заботы о своей внешности. Хорошо проводить время на природе, путешествовать, участвовать в публичных мероприятиях. Хорошо заботиться о детях и заниматься творчеством. Знаки воздуха. Близнецы, Весы, Водолей. День благоприятен для хозяйственной деятельности, для участия в семейных мероприятиях. Хорошо заботиться о близких и о своем здоровье. День принесет удачные покупки, возможно, получение денег. Знаки воды. Рак, Скорпион, Рыбы. День хорош для всего нового, модного, интересного. Благоприятно посещать новые места и знакомиться с новыми людьми. Хорошо делать покупки, возможно, участие в развлекательном мероприятии. Благоприятно в этот день быть красивым и веселым. Дорогие друзья, я желаю вам удачного и счастливого дня. До встречи завтра.